Цена BMW G30 550 iDorest. В общем, смотри, вот Да. такую вот можно ее пригнать, Ну. где-то ориентировочно, ну и если взять с такими повреждениями, Мгм. вот видишь, смотри, у нее морда полностью целая, это как раз хорошо, она на прикольных дисках, Да. и у нее не сильное повреждение по задней части. Мгм. У нее, видишь, вот чуть-чуть, кажется, загнуто, то есть нужно будет нам, если запчасти лежат, усилитель поставить. Ну давай, не томи, цена. В общем, М550 рестовую, не с стрельной безопасностью, можно в 45 сделать, все полностью идеально.